Так, заряжаем мотоцикл. Я, кстати, его пытаюсь продать, потому что Захар уже вырос. Что могу сказать, дорогие мои девочки, мальчики? Чайник, который мы покупали в ленте, бюджетный, в декабре перед Новым годом, сломался, сгорела. Ну, как мне муж вчера сказал, он разбирал на ночь глядя. Система, которая нагревает воду. Все. Теперь я грею здесь. Чайник у меня есть со свистком металлическим. Ну, надо его найти, сейчас достать. Все равно мне как бы не особо нравится то, что вот это бесконечно вот этим металлическим, когда бьешь по стеклу, скажем так, не очень хорошо. В общем, достали. Ой, что это у меня тут такое? Накапал мне этот... Барни. Мы ездили, я хотела купить на подарок на 8 марта что-нибудь из этих наборов. Но и мужу потратила я деньги, потому что мы купили продукты, например. Все наши магазины Магнита пустые, нету этих товаров, только есть посуда и кастрюли. Мне это не надо, мне нужно было что-то из техники. Вот смотрю, чайник здесь за 900 рублей. Муж меня уговаривает купить фирму Мутифаль. Он считает, что надо брать нормальный чайник, за хорошую сумму. Лучше, говорит, он надолго хватит, а лучше его взять такой. Я же, видите, мне достала это все, и как бы я дешевое покупаю. Ну как, последний был фирма Redmond. Как они говорят, что они 4000 стоят. Ну, мы акцией тогда воспользовались, мы сдали старый, и нам сделали скидку. Ой, вот правда, что... Ой, ужас. За колонку, кстати, я уже отдала деньги. Мне еще нужно садик оплатить Захара. Потом родительский комитет 2000 просят. Вообще ужас. Сейчас я буду пылесосить. Захар-то сейчас в садик не ходит. Еще потом Захарка на занятия сейчас ходит. Это очень тоже там сумма 9-10 тысяч получилась у нас за месяц. Шампанское. Надо убрать. Я, наверное, оставлю на 23 февраля. Так, это вниз уберу. Кстати, неплохая вот эта водичка. Якобы ставропольская, можно пить. И, кстати, что касается этого, тут мне не хватает. Одна такая у меня уже собрана. Я с ней вот ездила. Но товара никакого нет. Думала купить на вас подарки, взять, чтобы лежало. У нас-то тостер есть. Нам не надо. Меня устраивает. Ну что, всем доброе утро. Хочу попробовать орифлеймовский скраб. Потому что собираюсь идти в душ. У нас сегодня занятие у Захара. Надо, чтобы у меня волосы высохли, поэтому надо идти мыться. Мы позавтракали. Так что... Ой, Захар, что там понарисовал? По-русски говори. Вот это вот средство. Опять у меня в темноте. Да что ж это такое? Нет, девочки, не получится. Это не как маска, это конкретно скраб, то есть на влажную кожу лица наносишь и потом смываешь сразу же. Поэтому это нет. А то сейчас еще разъест нафиг. Белая. Белые там какие-то скрапинки. Крапинки в крапинки. Ой. Все, пришли после занятий. Так, масло взяла. Мне нужно масло. Хочу баурсаки казахские приготовить. Но... Если получится, я с тестом не очень. Захарки взяла вот такой актимель. Не знаю, какие-то смешные просто. Здесь 4 штуки плохо, потому что приятно, когда 6 сразу. Так, хочу намазать на хлеб творожный сыр. Зеленью вот такую выбрала. Дальше яйца. А Захар руки помыл?
сырки его. Прибежал. Он всегда без настроения, говорит, голова болит. Я его 40 минут не могла уговорить пойти на занятия к дефектологу, на запуск речи, на групповое. Логопед индивидуально, а запуск речи групповое. Там сегодня маленькую девочку привели. Так, это Сметана. Девочке 1,5 года, ну очень маленькая. Не знаю, как она с 4-летками будет. Потом это Актимель. Вот это такой вот я люблю. Вот обычный, без вкусов. Вот обожаю просто. Вкусное. Так. Захар печенье опять просил. Я купила ему печенье раз. Какая-то сладкая слобода, муля, красотуля, шоку. Потом он увидел круассан. Начал просить круассаны. Ну ладно, взяла еще круассаны. И тем не менее, все равно он плакал. Выпрашивала книгу. Это яблоки, это огурцы, дрожжи взяла. И черный чай упаковка. Представляете, у меня уже вон тот сайто заканчивается. Ой, на самом деле тоже себя неважно чувствую. Легкая такая температура, где-то до 37, да? И как-то ощущение в горле. Мне еще кушать надо готовить. Я достала копыта. Копыта надо сейчас сварить. Это мыть. Здесь, кстати, у меня казана нету. Только здесь я могу попробовать пожарить баурсаки, потому что надо, чтобы какое-то было округленное дно. Вот, это шампиньоны. Здесь убираться, мыться. Вот как-то так у меня. Чайника нету. Сейчас я покушаю, что я уже не могу. Мне надо поесть. Это моя... Все, так, девочки, буду работать, убираться. Все одно. А, еще болгарский перец Захару взяла. Вот он. Что, Брюс? У нас сегодня тепло, сегодня плюс 14, плюс 15, и опять на следующей неделе обещают минус 13. Конечно, будет голова болеть туда-сюда. Так, девочки, ну что ж, пытаюсь сделать баурсаки. Нашла у себя вот такую вот силиконовую поверхность, я ее помыла. Ну, видите, еще мокрая, она приклеилась. У меня 58 сантиметров. Я давно хотела. Она у меня вот лежит где-то уже полгода, если не больше. Вот. Вот так вот получилось. Сметана. Ну иди пробуй. Булочка. Чего не горячий, выдумываешь? А? В первом конверте результат генетической... Со сметаной, знаешь, как вкусно? Проведенный по требованию Булата между ним и его старшей... Хвост у него был, или брюхо. Сегодня они, кстати, рыбок проходили, у дефектолога. Да. Но была девочка, 1,5 года привели. Типа этой. Ну да. Там она, во-первых, упала, я думала, они ее толкнули, я боялась, что так будет. 2 мальчика было. Вот, а потом мать туда зашла, у них пробное занятие было, и они, короче, на нее отвлекались, в общем. Плохо, короче, занимались. Вопросы им задают, они там в облаках летают, на девочку смотрят. Ну, я от Захара вообще не ждала, что там какие-то... Этот Захар же захворал. Хорошо, что пришли. А потом ввести не могла. Потом пришли в магазин, пошли, потом пришли... Плакал. Ну, настроения нет, капризничает. Рыдал тут. Фу. Ну и что ты выложил свое богатство? Да. Что это такая рыба мягкая, вяленая? Ну, она как, по-моему, золото. Это золотой карась. Фу, вонюча. Это я не люблю, когда копченая. Это тарашка, это облако. Различия, видишь? Одна с горбиком. Угу. Такая более горбатая. Кифос. А у этой осанка, видишь, такая она. Модель. Морская рыба. Вся морская? Нет. Я не разбираюсь.
Тут червяки, Антон. Такое разве можно есть? Одни черви. Да, там полно червей, я все это знаю. Ну, селедку мы ели такие накрученные. Здесь, может, короче, вообще трындец. Ну, жизнь вообще кайф. Когда все болит. Потом вот мышцы болят от червей. Начинается фибромиалгия, вот эти нейропатии. Здесь у меня раньше увлажнитель стоял, теперь колонка стоит. Поставила сюда вниз, как раз рядом с батареей. Хорошо, пар пошел. Дует. Захар заболел, я тоже чувствую, меня цепляет. Думаю, включу влажность. Мини-кондиционер, он же еще дует, и слегка идет ветерок отсюда. И как бы вот... Помыть надо тут протереть. Я не знаю, где мы могли заболеть. Вообще понятия не имею, потому что специально на февраль я его забрала с сада, заявление писала, чтобы пройти вот это обучение у дефектолога, у логопеда. Где мы заболели и чем мы болеем. Хоть бы это было просто ОРВИ. Ну что, мы вот в среду очень сильно погуляли, часа полтора. Так что у меня аж морозило щеки. Вот, ну, у ребенка по-любому так же. Может, он простыл. Может быть, у нас мальчик в группе у дефектолога кашлял. Дима, вот мальчик, кашлял. Может, он заразил. Я же думала, если мама его приводит, значит, он... Если кашляет, значит, это остаточное, значит, человек не заразен. Но я не знаю, так для нас это останется тайной. Да, сынок? Сегодня у нас был логопед, мы не пошли вот к логопеду. Вчера к дефектологу я его насильно повела. Сегодня он ночью орал у меня 2 часа, плакал. Потому что для него стресс, он не любит капать капли в нос. Нос не дышит, все, у него паника. Да, сынок? Так, достала этот. Холодец же вчера варила, устала, не могу. Еще муж со своим пивом. Смотрите, какой навар. Вот это все коллагенчик, хондроитинчик, глюкозаминчик. А сейчас еще прокипячу, потом мне надо еще мясо сварить. У меня мясо, к сожалению, только бедра. Так много смешных. Господи, матка. Ну зачем это показывать, бедные мужики? Матки даже в интернете. Но это уже просто слишком. В общем, у меня только бедра. Я вчера разморозила, потом заморозила. Так делать, кстати, нельзя. Ну, считается так, да? Это мне надо сварить. И вот с бедер уже потом отдирать мяско куриное. Здесь-то свинячий бульон, а здесь куриное мясо будет. Я, кстати, в основном люблю куриное, когда в холодец куриное мясо добавляют. Ой, не могу. Лежу, мужа жду. Горло болит сумасшедшая, температура. Болеем, ну, конечно. Глотать больно. Сегодня же 14 февраля, день влюбленных. Муж у меня тоже вчера температурил, на работу все-таки пошел. Даже не рассчитываю, что он мне что-то подарит, потому что тоже заболел. Не до этого. Вчера, сегодня мы к логопеду не ходим. Это птичка. Вон, папа пришел. Папа пришел. На все замки закрылись. Просто когда я мыться хожу, я закрываюсь на все замки, чтобы Захар... Он 2 замка у нас может открывать. Опасно. Это коробка. Это коробка. И посылка. Я думала, коробку, посылка. Ой, Захар, не пали контору. Он же говорит посылка. Ты говоришь, не пали контору. Посылка. Ты снимаешь?
Нет. Я смотрю видео. А там Иисус